Доброго ранку, я знову говорю вам, шановні телеглядачі, дуже рада вітати у цій студії астролог Анастасія Феб. Доброго ранку. Доброго утратила. Дуже рада вас бачити у цій студії. Знаю, коли ми з вами зустрічаємось, відбувається щось неймовірно хороше, неймовірно добре. Хоча, звичайно, астрологічні прогнози для кожного вони різні. Але, мабуть, ось так може співпадало. Для скорпіонів вони були дуже хорошими, тому мені щастило. І якось це вже стало такою доброю традицією, що на початку сезону, будь-якого, ми з вами зустрічаємось. Пощастило нам і цього разу. Я думаю, що зараз багато чого ми зможемо дізнатись. Ну і власне, то хочеться взагалі знати, що обіцяється осінь. Наскільки вона все ж таки буде романтичною, чи вона буде складною, чи вона буде конфліктною, може? Що нас очікує? Вообще девиз этой осени – это меньше ожидай и больше делай. Это касается и всего, и личной жизни, и работы, и всего остального. Поэтому а многие люди активные они могут справиться с большим количеством дел, при том даже трудновыполнимых. Самое главное это действовать. Ну а те люди, которые больше предпочитают теорию, чем практику, таким, конечно, будет непросто. Они могут остаться там, где начинали. Это складно, да, так. поэтому если строите отношения, то проявляйте инициативу. Если вы какая-то новая сфера работы, тоже работайте, действуйте. То есть на месте стоять нельзя. Это, знаете, ведомая картинка у соцмережах дуже поширена. Коли сидить така старенька вже старенька людина, але у Фаті з короною, да, говорить, да, що да. я все життя чекаю на принца. Ідеального просто, мужчину, да, так, да, ідеального да. чоловіка, так. А виходить, що ну, сидячи на дивані, нічого не буде. І цієї вірно. І, Чтобы, так, і це у будинна... будь яких справах, так? як то кажуть, і у любовних, і у робочих. Да, так? Ну, бувають пасівні періоди, але осінь це осінь, не повинна тисяч, бути пасивним, не відноситься до цього періоду. Так, зрозуміло, треба бути активним. Щодо кожного зі знаків зодяку завжди ви нам робите такий подарунок у ефірі. Ви говорите про те, що очікує ну практично до кожного з нас. Тобто, кожен знак зодяку. Я знаю, що, наприклад, серед моїх знайомих дуже багато хто користується гороскопами, іноді навіть з дому не вийде, поки не почує астрологічний прогноз. Я думаю, почувши на осінь це буде дійсно подарунок. То ж будем идти по каждому знаку зодиака. И начинаем мы с... Ну, давайте начнем с Овна, давайте перейдем к каждому знаку зодиака. Итак, Овны этой осени будет разрываться между работой и личной жизнью. Дело в том, что и другой, и в той, и в одной сфере им будет вести, поэтому их ожидают большие успехи, и придется выбирать все-таки, что важнее, и ставить приоритеты. Так, Овны, у вас все доброго. будет. Совы, да, да. тельцам обещается везение с деньгами. Осень будет для этих знаков довольно перспективной. Главное при всем этом научиться действовать рационально и обдуманно. То есть деньги нужно разумно тратить все-таки, иначе они могут уйти впустую. А они будут, так уж да. Погано. И разум тельцам не помешает также в отношениях с любимыми людьми в личной жизни, потому что нужно все-таки научиться смотреть на любимого человека через прозрачные очки, а не через розовые, и замечать. Порой, порой нужно замечать недостатки, особенно если они уж слишком тяготят. Для близнецов осень окажется кардинальной порой. При желании близнецы могут изменить в своей жизни этой осенью буквально все. То есть все, что их не устраивает, можно изменить к лучшему. Одинокие могут найти вторую половинку, люди в паре могут наконец-то заключить брак. Ну а безработные обрести работу, которая будет действительно им по душе. Хороший такой прогноз. Ракам это осенью рекомендуется не сидеть дома, больше путешествовать, желательно за границей. Это, кстати, может существенно наладить их жизнь. Курортные норманы раком пойдут на пользу, может привести к чему-то серьезному. Что касается работы, то здесь все будет идти не так гладко, поэтому если есть возможность, дорогие раки, возьмите отпуск, передохните, потому что... И курортный роман может быть его сыны. Да-да. У львов ожидается прилив силы вдохновения, самое время наконец довериться себе, уделить внимание любимому хобби, тому, что нравится творческой деятельности. Отношения у львов будут складываться гармонично, но только в том случае, если они будут проявлять больше внимания и заботы по отношению к любимому человеку и откажутся от критики в его адрес. Дев в рабочих делах ожидают настоящие успехи, и руководство, и коллеги будут ими гордиться, восхищаться, возможно, даже а, будут выписывать премии за труды. Но, к сожалению, есть ложка дегтя, как бы любое дело будет даваться девам по плечу, кроме личной жизни, к сожалению. А, поэтому могут быть проблемы, притом серьезные, к этому следует быть готовым. Жаль, но тоже касается и весов. Они могут столкнуться даже более серьезными проблемами с расставаниями и даже разводами. Именно поэтому весы станут перед серьезным выбором. Им придется выбирать. То есть необходимо доверять своему разуму рациональному, интуиции, если отношения с любимым человеком еще поддаются реанимации, то их надо реанимировать, а если же нет, то не тяните на себе дохлый лошадь, все-таки ищите что-то новое, расставайтесь, разрывайте, не мучайте себя. А Скорпионам следует быть осторожнее в рабочих делах, присмотреться внимательно к коллегам, потому что, к сожалению, не всем можно будет доверять этой осенью. А вот личной жизни, наоборот, нужно проявлять больше доверия, быть спокойнее. Потому что у скорпионы могут быть такие легкие, э, при том не всегда, не всегда рациональные приступы ревности. Но ну, в противном случае недоверие может даже немножко оскорбить любимого человека, поэтому это следует учитывать. Тоже касается и стрельцов, их тоже почему-то хватит такая подозрительность чрезмерная к любимому человеку. И она будет не всегда уместна. Поэтому, дорогие стрельцы, я вам посоветую, вместо того, чтобы следить за своими возлюбленными, лучше уделите время рабочим делам особенно если не хотите сорвать рабочие проекты очень важно и не хотите чтобы руководство это заметило и стало недовольным а козерогов ожидает карьерный рост повышение на службе улучшение материальной сферы то есть все прекрасно но вот с любимыми людьми будет вадить не так просто в особенности из-за слишком завышенных требований избранников поэтому лучше наберитесь терпения козероги и не давайте собой манипулировать Водолеи проявят эту осенью высочайшую активность, как всегда, очень активный знак. Умудрятся с огромным энтузиазмом справиться даже с самой рутинной работой, но, как всегда, справятся по-своему, по своему подходу. А, а вот личная жизнь будет все спокойно у Водолеев в такой полный стиль, не хорошо, не плохо, как обычно. То есть э, не будет... Все потихоньку. Да, все именно так медленно, но уверенно. Но ну, в этом ничего страшного, несмотря на какую-то скуку, Водолеям надо ценить то, что они имеют, потому что если они потеряют то, что имеют, то будут очень сильно об этом жалеть. А вот рыбам ну, осенью надо больше отдыхать, набираться сил, находиться в гармонии с окружающим миром, с собой в первую очередь. И еще рыбам не нужно проявлять инициативу. Это как бы единственный знак, которым можно оставаться пассивным осенью. Ни, ни, в личной жизни, ни в работе, потому что им все будет дано само. Не нужно будет прикладывать никаких усилий, просто доверять себе, доверять судьбе, и тогда у них все получится. Я дякую за такой астрологический прогноз. Что ж, я бачу, Що е, дійсно е, багато чого хорошого очікує практично на кожен знак зодіаку. Е, осінь це пора весіль. Е, да. Чи е, варто е, цієї осені брати шлюб? Я скажу так, що осінь в цьому році є найбільш сезоном для свадіб. Но если говорить о сентябре, то лучше, несмотря на то, что погодные условия в сентябре самые благоприятные, тем не менее лучше не торопиться с бракосочетанием, потому что, к сожалению, такие отношения не будут долгими. Октябрь самый благоприятный месяц, подчеркну, в этом году, то есть не в сезоне, а в этом году именно для свадеб. Такие отношения, если пары смогли все-таки проявить терпение, смогли не пожениться летом, как многие, а все-таки дотянули до октября, то их терпение вознаградится, эти браки будут гармоничными, крепкими, стойкими, ну и самыми сильными браками в этом году. В ноябре тоже можно заключать свадьбы, играть в свадьбы, но я не гарантирую, что у них будет все гладко, у этих пар. Это зависит от них в первую очередь. Тем не менее, семейная жизнь у таких партнеров будет полноверность и доверие друг к другу, что, как по мне, немаловажно тоже. Так, это важно. Что до детей? Багато сейчас радует око, идешь, бачишь вагитных женок. Які діти будуть народжені цієї осені? Якими рисами характеру вони будуть володіти? Які вони будуть? Осені діти радяться очень способними, очень умними, восприймаючи, ну, хватаючи інформацію буквально на літу, падаючи прекрасною пам'яттю. Тем не менее, любознательность таких малышей будет стоить немало хлопот своих родителям, потому что таким детям нужно будет уделять очень много внимания, постоянно э, держать на них взгляд, потому что, чтобы избежать всяких э, неприятностей. Дети будут очень активны, им будет все интересно, поэтому родителям будет непросто. Если говорить непосредственно по месяцам, то сентябрьские дети, они будут очень интуитивными и творческими. Это вообще особые дети, когда посмотрела, как по мне они как некие маленькие гении, которые обладать будут паранормальными способностями. В октябре родятся дети активные и принципиальные, поэтому уже, чтобы избежать хлопот, необходимо уже с детства, с маленького возраста приучать их к физическим нагрузкам, к спорту, к танцам, чтобы куда-то девать эту энергию огромную. Ну а в ноябрьские дети, они будут отличаться такой скурпулезностью, усидчивостью, внимательностью и любовью к точным наукам. В принципе, талану выйти, який месяц не возьмешь, дитки да. талану выйти будут. А Взагалі, на останок нашої розмови, на жаль, ефірний час обмежено, що порадити цій осені. На початку ви вже говорили бути активними. Що ще? Багато зараз говорять про сонячні затемнення, про магнітні бурі. Що порадити? Все ж таки бути у спокої? Чи як це поєднати? Бути у спокої, коли радять, коли, наприклад, сонячні затемнення, і бути активними, тому що активними треба бути цієї осені. Як рационализм найти? Самое главное – это придерживаться все-таки режима дня, высыпаться. Ну и вы абсолютно правы, нервная система не восстанавливается, поэтому тоже гармония, она всегда нужна. Но тем не менее, это не должна быть пассивность. То есть, пожалуйста, при соблюдая режим дня, режим питания, занимайтесь энтузиазмом, любимыми делами. А когда в общем, когда у вас будет такой период, что надо отдохнуть, то, пожалуйста, отдыхайте, восстанавливайте силы. То есть, yeah, одно, одно know, that другому that не помеха. Одно другому не помеха. Активность – это дневной период, а ночью надо все-таки отдыхать. <laughs> я думаю, что это правильно. Что ж, я вам благодарю, что вы завітали сегодня до нашей студии. Думаю, еще неодноразово встретимся, потому что действительно интересны такие прогнозы. І чесно кажучи, якось завжди вони справджуються. Що ж, будемо активними і не перемикаємось. Залишайтесь з нами.